Ассаламу алейкум. Чуйская область, ближе к границе Кордая. Вот такой у нас метель. Это все закрытый сарай, помещение. Вот как вы видите, как у нас тут снега замело внутрь, по всяким щелям. Тут вообще сантиметров 70-60, наверное, от земли. Вот такой вот переворот накинуло. Это все, как видите, тут под навесом все. И при этом, короче, тут замело. Капец, холодно еще.